З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити міського дитячого ендокринолога Вірве Володимирівну Карнаух. Вірве Володимирівну, доброго ранку. Доброго ранку. Прекрасно виглядаєте. Але ви знаєте, з чим до вас ми сьогодні звертаємося? Прийшла весна, і саме у цей період проявляється загострення різного типу захворювань. Безумовно, і ендокринологічна система. И дитяча в том числе спрацевая. Сегодня мы от вас ждем полезных советов, рекомендаций относительно того, как правильно помочь своим детям, особенно в подростковом возрасте, для того, чтобы пережить плавно вот этот период межсезонье, как мы его называем. В своей практике вы ощущаете вот именно в эти периоды появление большего количества пациентов, нежели ну, вот обычно? В принципе, да. Но, тем не менее, обновляется природа, весна. Человек – это часть природы. И особенно мы видим, как дети реагируют. Удлинился день, больше света, больше тепла. Дети оживают. Они, как птички, начинают громко щебетать. И в их интонациях слышно, насколько радостнее сегодняшний день для них. То есть они забывают, что была и небольшая вспышка вирусной инфекции вот в нашем Они не регионе. помнят об этом, родители вот, помнят. Да, может быть, родителям это более актуально, да. Ну, э, благодаря тому, что детский организм просто э, радуется каждому новому дню, э, в общем-то э, мы видим э, не так много в этом году э, осложнений после вот этих гриппозных и прочих простудных заболеваний. То есть, в принципе, ребенок, он же как весенняя почка. Все зависит от того, как она была заложена изначально, что представляют родители, насколько э, отягощена наследственность. Это мы уже говорим а, непосредственно об эндокринно-терапии. Примерно, да. Правда? Насколько комфортные условия, в которых ребенок растет и развивается, насколько много или мало любви он получает в своем окружении. Насколько он нагружен учебой, насколько ему комфортно в школе, насколько он умеет уже общаться со своими сверстниками, насколько ему вообще комфортно идти по жизни. Вот сейчас кто-то сидит с наших зрителей и спрашивает: а при чем это все? к здоровью эндокринной системы? Потому что эндокринная система в первую очередь реагирует с гипоталамических самых высоких центров. А это все-таки наш мозг, это высшая нервная деятельность. Это эмоциональная да, сфера, да? Конечно, это обязательно так, это иммунная система. То есть э, э, это нейрогуморальная регуляция идет. Э, вот. И она зависит, конечно же, и от времени года. Э, зимой у у нас как бы такая спячка, приглушенность, ну, да. да. У нас все, весь обмен немножечко погружается в зиму. Организм пытается сохранить свое тепло, он не очень хочет это расходовать. Но начинается весна, начинается тепло, мы снимаем теплые одежды, потому что у нас усиливается обмен веществ. А для этого мы должны помнить, что ребенок в первую очередь должен правильно питаться. То есть у него должно быть достаточно белковой пищи. Белок, основа питания. Да. Особенно в подростковом возрасте. Конечно. Или мы просто говорим о детках? Ну, в подростковом энергетика выше, расход энергии больше. По сути, человек становится больше и по весу, и по росту. Конечно, в этом периоде особенно важен белковый уровень. Но мы не должны исключать и достаточное количество углеводов. Полезных. Конечно, полезных. Желательно, конечно, легкие углеводы мы забываем. Угу. Это шоколадки, мармеладки, лимонадки. Легкие и говорю. вкусные. Да, легкие и вкусные. А полезные все-таки те, которые мы говорим, что не очень хочется. Да. Это все-таки каши, всевозможные каши. Вот овсянка наша, которая называется Геркулес, которая очень хорошо усваивается и дает много энергии. И не забываем все-таки и о жирах. Жиры тоже должны включать в рацион питания. Угу. Ну а так как мы говорим об обмене веществ, мы не должны забывать, что йода-профилактика актуальна всем жителям Украины, особенно детям, особенно подросткам, вот, и особенно все-таки в зимний период. И сейчас у нас идет переход от зимы на лето, поэтому все-таки еду мы все должны готовить на едированной соли. Это как важно, да? Да, это очень важно. Такое правило, в общем-то, и в Европе, и в Америке, и в Австралии. И в других развитых странах. То есть наша государственная программа работает давно, вся эта соль идет по ГОСТу, она проверяется, сертифицируется и так далее. То есть не да. бояться, а употреблять. Да. Вера Владимировна, давайте исходить, например, из конкретной ситуации. На что надо обращать внимание родителям, мамочкам, когда ребенок, например, себя может вести как-то не так, если является, есть, проявляется заболевание эндокринной системы. Что срабатывает? Какая форма поведения, на что обращаем внимание прежде ну, всего? В первую очередь мы должны понимать, здоровый ребенок, он хорошо растет. Он рослый, у него хороший цвет лица, у него блестят глаза, он весел по натуре, он энергичен, он ждет каждое утро, чтобы вскочить в постели и быстро воплощать все Сказать, свои нерешенные мама, нерешённые... Я проснулся. Еще да, столько нерешенных вопросов. А если мы замечаем, что ребенок становится угрюмым, он сонлив дня, он плохо ворочился с полночью, он никак не проснется утром, он не хочет делать утреннюю гимнастику, он не хочет идти умываться. Ничего, так, не, хочу, ничего, ничего не, не буду, не хочу. Он плохо ест, но он отстает в росте. Тем не менее, он набирает в весе. Он становится холодненький, сухонький такой. Он тормозит в своем развитии. У него отстает учеба. В таком случае нужно все-таки исключить понижение функции щитовидной железы, то есть гипотиреоз. Первым делом мама должна каждое утро смотреть горлышко вообще у ребенка, не болеет ли он, не красное ли оно. И она смотрит, в каком состоянии язык, есть налет, нет налет, как он поел, как это все усвоилось. И э, при гипотиреозе увеличивается язык, то есть мы видим давление от зубов на языке. Mm -hmm. Это очень важный симптом. То есть отечным становится язык, когда у нас э, недостаточная работа тиреоидных гормонов, то есть гормонов щитовидной железы. Либо их мало вырабатывается, либо они не работают. Может быть, что-то их блокирует. Какая важная не... информация сейчас звучит в нашем эфире? Что мама должна делать дальше? мама, конечно же, должна обратиться к своему лечащему врачу, обратить на вот эти все жалобы внимание лечащего врача. И, конечно, здесь нужна консультация эндокринолога. К эндокринологу обязательно нужно прийти, посмотрев общие анализы, и кровь покажет в какой-то мере, какие у нас есть нарушения. Обязательно анализ мочи у нас должен быть, да и сахар крови тоже. Мама должна это все уже принести на прием да, специалиста да, или будет да. На да. желательная кардиограмма? Вот она вот. Очень информативно, да. Так, Вирва Владимировна, какая возрастная категория наиболее подвержена вот тем вот изменениям в составе эндокринной системы, если говорим мы о детском возрасте? Конечно, выявляется увеличенная щитовидная железа в подростковом возрасте. Но в подростковом есть такая особенность у детей, она немного и так в норме может быть гиперплазировано. Увеличено, да? Увеличено, да. И поэтому все-таки отдифференцировать патологическое это начало состояния или mm -hmm. это норма, все-таки лучше проконсультироваться у эндокринолога так. детского, да. Если не обращать внимание на вот вот эти э, показания, о которых вы говорите, чем это может э, угрожать? Так ну, во-первых, если это гипотериоз, то в первую очередь здесь страдает нервная система, развитие высших центров, то есть э, э, понижается учеба, запоминание, и в детском возрасте это очень важно. Очень Ребенок может потерять очень много своих э, навыков и, и возможностей. да. Ему просто, вот, во-вторых, это способствует атеросклерозу, старению организма, то есть ему у него начинаются и другие осложнения. А если это воспаленная щитовидная железа, то она незаметно начинает разрушаться, замещаться фиброзной тканью, и мы можем опять же потерять щитовидную железу. А это общий обмен, вся наша лучезарность, наша предприимчивость, вот то, чего вы начинали, да, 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 Вот, поэтому все-таки бдительность, дорогие родители, не теряйте. Вот и вовремя обращайтесь. Вирва Владимировна, мы говорим о детском возрасте. Вы знаете, вы сегодня нас э, направляете, вы правильно советы даете. Но я удивляюсь, потому что ладно, мы взрослые, мы что-то неправильно уже сделали в своей жизни, что пришло привело к каким-то осложнениям э, в состоянии нашего здоровья. Почему у детей возникают такие изменения? Ведь это же чистые листы. Мы хотим, чтобы так э, они сохранились как можно дольше в таком состоянии. Но мы должны не забывать о том, что все-таки чернобыльская катастрофа ⁇ самая мощная катастрофа на земном шаре. И у нас многие территории пострадали от этой катастрофы. И мы должны понимать, что практически все районы области Украины э, как бы, э, были соответствуют, да, соответствуют э, йододефицитным таким уровням. Может быть, в нашей области это не так выражено, но тем не менее я еще раз призываю помнить всегда про йодопрофилактику. Самое простое – йодированная соль и включение в рацион достаточного количества морепродуктов. Дети не любят морепродукты больше частью начинаете с сушеной вяленой рыбы анчоусы терлятки кальмары. край у нас морской да Слава тебе, Господи. вот с этого можно начинать вот это дети любят да. и с этого потихонечку мы приучаем к рыбным полезным продуктам мы помним, что кроме йода они содержат кальций, фосфор и другие полезные вещества. Так. Вера Владимировна, вот сейчас рекламная индустрия очень развита. Мы смотрим телевизор, идет реклама йода марина Можно ли, согласно этой рекламе, просто идти в аптеку покупать и самому себе назначить йодомарин, ну, например, в качестве профилактики, о которой вы говорите? А профилактика все-таки это идированная соль и борепродукты. Юдамарин является лекарством. Препаратом, да? Да, и лекарство назначает врач. Я не рекомендую самостоятельно назначать ее йодомарин. Вот даже в такой вот легкой даже дозе, да? Я, я, я не рекомендую, вот потому что сначала врач должен оценить общий обмен ребенка, насколько он нуждается в этом. Угу. Вера Владимировна, куда надо обращаться? Сейчас в сфере медицины идут разные изменения. Какова вот, поступательность? Все-таки это участковый врач или существует какой-то телефон? так сказать, служба доверия, куда можно позвонить и, например, проинформировать самого себя, что же делать. Конечно, все наши врачи хорошо сведущие в вопросах эндокринологии, и педиатры, и терапевты, и врачи семейной медицины. Но я вам говорю телефон справок к той поликлинике, где я принимаю детей 23 23 15. Это хорошо запоминающийся угу. телефон. Записывайтесь ко мне на прием. Обязательно возьмите с собой документацию медицинскую, форму 112, то есть карточку вашу, общие анализы, кардиограмму, рост, вес и желательно запись, конечно, вашего врача клиническую. 23 23 15 Дорогие друзья Сегодня у вас была ну, уникальная возможность Послушать э, советы Городского эндокринолога Ну и если есть вот такие моменты На которые следует обратить внимание Исходя из э, рекомендаций Записывайтесь обязательно Помогите самим себе Помогите своим детям И пусть все будут здоровы Вера Владимировна, я надеюсь, что в нашем эфире вы еще появитесь Мы вас приглашаем обязательно Потому что советы, о которых вы говорите Видите, они жизнеутверждающие. Вы такая самая яркая, солнечная. Спасибо. Ваша улыбка такая очаровательная. Я думаю, что она просто наших зрителей, знаете, направляет на добро, на здоровье, на счастье. Что самое главное в этой жизни, правда? Да, да, да. Спасибо большое вам всего самого хорошего. Ждем еще. Вам тоже доброй весны, хорошего настроения, яркого солнышка.